Yeah, gotta aim for the top like, hold up, yeah. Мы рады вас приветствовать на телеканале Якутия-24. Это проект «Испытано на себе». Сейчас я нахожусь на полигоне Федерации автомобильного спорта и мотоциклетного спорта Республики Саха-Якутия. Здесь проходит республиканский чемпионат по трофи-рейдам. И, соответственно, мы сегодня станем свидетелями соревнований, которые будут проходить в течение 2 дней. Итак, давайте начнем. Не, маленькая. Красота, да? В рамочку, да? Ну, спасибо огромное. Начиная с 2010 года ежегодно проводится чемпионат по трофи-рейдам Республики Саха-Якутия. В этом году немножко такая уникальность. Мы объединили 2 чемпионата. Алманьяк 26 тоже. Это чемпионат индура. Также республиканский. Приехали команды Смирного, Солдана. Вот. И у нас тут сейчас общее мясо будет. В индуре очень много участников, 44 человека. Плюс еще зачет отчаянники, вообще, которые новички участвуют. Поэтому за счет индура очень массово получилось. Ну, как видите, я сам в индуре участвую уже, да. Вот, там будет очень азартно, непредсказуемо, непонятно. Тем более у них 3 этапа, у мотоциклов 3 этапа, у машин 2 этапа. Значит, первый этап был вчера, это синхронный спринт для машин, стадион для индуристов. Сегодня у нас ориентирование. Довольно-таки интересная, там около 40 точек, будет у всех свои, лимит довольно-таки жесткий, ограниченный. Вот. Но у индуристов еще и завтра этап будет отдельно, да, там чисто индуровский проход, кантри-кросс. Вот. Так что мероприятие очень интересное, такое насыщенное и довольно-таки массовое получилось.
Испытано на себе. Желтый чумовой прошел чисто. Аккуратно. Надо вон там, наверное, стоять. Прошел чисто. Желтый чумовой прошел чисто. Испытано на себе. Проводим ежегодный чемпионат All Maniacs по эндуро. Значит, у нас 4 класса. Отчаянники – это новички, которые имеют стаж до года. Бронза, сильвер и самый сложный класс золото. Состоит из 3 этапов. Сначала пролог. Пролог определяет очередной старт на следующие дни и также дает определенные очки к общему итогу. По каждому дню, получается, набирают участники баллы, и по итогу этих баллов выходит победитель в каждом из классов. Вот таким образом. Вчера были заезды, то есть у каждого класса своя специфика, да? Да, у нас, значит, отчаянники, новички, они не ехали ни полигон, ни мотокросс-трассу, они просто ездили по лесным тропинкам, у них упрощенный вариант. У бронзы была мотокросс-трасса по мотокросс-правилам. Серебро ехали упрощенный полигон, там где-то процентов 20 от общей площади полигона с облегченными препятствиями.
И у золота было все самое, все тяжкие. Там все, что там есть, все они ехали, страдали. Ну, это было тяжело, всем было трудно. Присоединяйтесь к движению эндуро, вливайтесь в спорт. Это круто. Ему надо с трассы, наверное, отойти с цепью.
Испытано на себе.
Может, кузов поднял? Испытано на себе.
Испытано на себе. Ну что, друзья, сейчас у нас начинается второй день и старт GPS-ориентирования. Участникам предстоит собрать наибольшее количество точек и уложиться во временной лимит. Как они будут брать эти точки, мы также выйдем на трассу и все вам покажем. Это ремни, вот эту резинку делают, чтобы они всегда были вот так в подвешенном состоянии. Ну вот по этому примеру. То есть ты быстро садишься и чуть-чуть сразу все и застегнулся, короче. А если без этой резинки, они там валялись бы, вот там вот всяко разно. И их там доставать, тут как бы уже открыто у тебя. Вот так утонул, короче. Где-то там тонет, короче, он там. Эвакуация? Эвакуацию, значит, ага. А, ну поехали. Конкретно утонул. Давай посмотрим, сейчас я возьму, не возьму. Давай. Поедем. Ботан стонет. Не, думаю, держится, наверное. Держится. Ну, конечно, я Валерий сразу всеми силами, но просто нам надо тоже... Но это получается у него сход. Если он позвал, то значит Да. конкретно все. Скорее всего, конкретно утонул что-то. Так, ну что, сейчас мы прибыли на карьер. Здесь пока сложно как-то поймать машины. Они распределились по разным точкам. То есть каждый экипаж решает, на какие точки ехать в первую очередь. Ну, здесь на карьере это такое, здесь очень много точек для эндуристов. Единственное, они приехали, скорее всего, раньше нас, но до сих пор еще некоторые берут точки здесь. Сейчас мы видим экипаж «Волчонок», номер 13. Они подъехали, выбирают одну точку, но только что позвонили Василию, так как мы ездим на этой машине. Это в том числе судейская эвакуационная машина, поэтому нам нужно ехать на эвакуацию. В общем, автомобиль, зеленый джимник у нас тонет. Вот, но сейчас решили посмотреть, как ребята возьмут здесь. И затем поедем на эвакуацию.
Ай-яй-яй. Алло, алло, Валера, я еду за тобой. Все, ждем, мы тут Чё, будем дико. сильно? Да. Все понял, давай, едем. Так, сейчас мы... А смотри, там не ковер. Тебе же надо задом развернуться. Так, тут получается здесь коварные места. После кочек начинаются такие вот ковры. Ну. Так, сейчас первая попытка, но так как машина не заведенная и очень сильно глубоко села, то практически невозможно ее вытянуть. Сейчас автомобиль зацеплен за каркас, машину поднимают лебедкой, ту часть, где воздушный фильтр. Вот сейчас мы видим, как поднялась правая часть автомобиля. Сейчас ребята посмотрят, чтобы попробовать хотя бы завести машину. Так, ну вот сейчас снова поменяли место. Будет тянуться уже через полиспас, через блок. То есть усилия нужно на это в 2 раза меньше. Блин. Потихо поднимает. Идет. Идет.
сейчас этот экипаж эвакуировали. Он будет посмотрит, проверит масло, двигатель, воду, в общем. И мы сейчас поедем, посмотрим на другой экипаж, который на том берегу озера сидит. Чтобы понимали, вода там ледяная. Они не сдаются, да? Они не сдаются, ага. Молодцы. Сказали, будут пробовать. Тогда давай Валеру до базы, да? Дотащим? Нет, подождем все равно. Вдруг они не это. Ага. У них есть план. Они сейчас пытаются, получается, плывун порвать. Прорвать плывун, получается, и по нему проехать. Ну, сквозь него. Как. Он даже заводится, да? Он заводной стоит, заведенный. А, он сейчас заведенный? Заведенный стоит, ага. А, да? И лебедка работает за него. А, все шансы. Первое, что сказал? Тормоз или на скорость? Это что? Ну, тормоз либо давишь, либо на скорость ставь. Отскакайте дальше. У тебя там что, их несколько, что ли? Нет, 2. Вот что-то идет как будто. Идет. Говорят, на иномарке там по пьетке что-то есть. У меня что-то нет.
Кто гунна, да? Гладко, да? По заводскому вырвало с корнями. А? По заводскому вырвало с корнями. Ты еще будешь пробовать? Может не стоит? Там по-любому обратно лебедица придется. Да. Ага. Такая подкапотка. Вся в болоте. Испытано на себе.